Согласно статистике, в России молодых людей, которые употребляют алкоголь с каждым годом, становится больше на 12%. Этому способствует в том числе и широкая доступность спиртных напитков, включая пиво и коктейли. Даже несмотря на то, что в стране действуют запретительные меры по продаже алкоголя несовершеннолетним. Об инструментах борьбы с пьянством, которое грозит стать массовым в молодежной среде, говорили сегодня в Волгограде. Слово Анжелике Антипиной. Если недавно к бутылке чаще прикладывали 17-летние подростки, то теперь и вовсе парни и девушки 14-15 лет. В основном школьники выбирают пиво, и паспорт в киосках у них, как правило, не спрашивают. Предприниматели не считаются с законом, а, дозволяют пребывание несовершеннолетних в неустановленное время, в ночное время. А, в заведениях, которые а, торгуют алкоголем, явное пренебрежение а, исполнением закона. И я считаю, что за это должно быть совершенно строго а, наказываться торгующие предприятия. Закон позволяет относиться к таким коммерсантам со всей строгостью. Согласно прошлогодним поправкам, руководство магазина, где неоднократно продавали алкоголь и сигареты подросткам, будет нести уже уголовную ответственность. Но если владельцы стационарных торговых точек стараются соблюдать букву закона, то в с киосками идет вяло. На остановках, а иногда и возле школ по-прежнему продают и пиво, и градусные коктейли. Участники пресс-конференции предложили молодым людям придумать, например, необычные акции и таким образом присоединиться к борьбе с массовым пьянством. Мы думаем, реально, потому что есть примеры других регионов, где в именно вот в хорошей связки, в хорошей диалоге с властью, с соответствующих правоохранительных структур и молодежи, эта проблема решается. Но нам нужна молодежь, именно ее активность. Если молодежь сама возьмется, я думаю, вместе мы победим. Эта проблема должна получить как можно более широкий резонанс. Для этого в финале пресс-конференции была принята резолюция. Так 13 общественных организаций поддержали запрет продажи спиртного и табака в киосках рядом с образователем Учреждениями и объектами культуры, а также на остановках. Анжелика Антибина, Александр Шишин, компания Ахтуба.